Сергей Михалков. «Были в войне». Дни бежали и недели. Шел в войне не первый год. Показал себя на деле богатырский наш народ. Не расскажешь даже в сказке ни словами, ни пером, как с рогов летели каски под Москвой и под Орлом. Как сражались партизаны, ими родина горда, как залечивают раны боевые города. Не опишешь в этой пыли всех боев, какие были. Немцев били там и тут, как побили, так салют. Из Москвы салюты эти были слышны всем на свете. Слышал их и друг, и враг. Раз салют, то значит это над какой-то крышей где-то снова взвился красный флаг. Мы поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови. Вечный зов добра и света, вечный зов родной земли.